Не подсказывать. Молодец, вот это кто такой с бородой, да? Старик Катабыч. Настя, беги за аквамастером. Как тебя зовут? Как зовут? Глеб. Глеб. Елена. Сказочный герой. Елена. Сказочный герой. i <laughs> мероприятия, скажите, пожалуйста. Все, включаем музыку. Я с России, но очень удивлена. Вам раздали анкеты, это будет а главный приз. Вы можете заполнить эти анкеты, кто хочет выиграть. Даже приятно. Супер приз. А вы откуда с России? Ставрополь город. там детское пьянство присутствует? Да. Ну, ваши строже сейчас за продажу бутылки пива. Сколько у вас? Ну, я не знаю, правда, не беру его, поэтому не представляю, сколько. Но у нас почти тысячи долларов. Штраф. Да. У нас тоже штрафы есть. Ну у вас было раньше уже были большие, да. Хорошо, спасибо. Это за мероприятие. Ну, Цель что мероприятия пиво. это ликвидация детского подросткового алкоголизма в в нашем городе. Все знают, что Украина заняла первое место в мире по детскому алкоголизму, Николаев далеко не последняя в Украине. Поэтому мы хотим обратить внимание местного населения на эту проблему, чтобы все вместе, одной командой единственной решали эту проблему. Потому что поодиночке ни одна общественная организация не сможет справиться. Если со всех сторон, за всех слоев населения будет вестись борьба с этой с этим алкоголизмом детским и подростком, то, конечно, мы быстрее сможем победить и выйти на лучшие места в лучших номинациях, не первое место по детскому алкоголизму. Цель этой акции мы хотим, точнее, последствия этой акции мы хотим еще раз принести обращение в мэрию, чтобы напомнить им о том, что возле детских и учебных учреждений убрать пивные разливалки, Я вот, продаю пиво и совершенно ну а акции, как, кому в голову пришла такая замечательная, просто супер креативная идея. Кто это сценарий не, написал? Не мне, и безразличным uh, гражданам города Николаева. Пришла в голову эта великолепная мысль uh, сегодня засудить пиво и снять его с производства, ну как было на, uh, на этом суде сказано. Но мы сегодня высказываем свою свой протест, свою позицию гражданского в отношении детского подросткового алкоголизма. И такие акции, я думаю, они помогут людям посмотреть по-новому на проблему, посмотреть вообще на саму проблему. Может, люди видят, ну, смотрят, но не видят проблемы. Поэтому будем проводить такие акции, будем бороться с чумой 20 века и не дадим спаивать наших детей. Спасибо. сказка про сначала, как зовут тебя? Настя, как называется сказка про ма многодетную маму? Кто знает? Семеро козлят. Нет. А, а, Семеро козлят. Молодец, Лина Леонидовна, дайте карандашик парню. Как Леша. Алексей, беги за карандашом. Хорошо, у тебя есть еще э, возможность. Так. Как называется сказка про девочку, которая любила трудиться? Как зовут? Я... Жалко. Угадал. Беги за ручкой. Хорошо. Как называется сказка про общежитие? Сказка про общежитие. Кто знает? Неверно, верно. Кто? Неправильно. Кто знает? Теремок. Неправильно. него. Неправильно. Объява. Неправильно. Не-не-не, вы не, не, не. не участвуете, молодой человек. Теремок. Так, кто, кто хочет? Молодец. Теремок. Молодец. А -а -а. Как зовут? Настя. Настя, беги. А -а -а. Хорошо, как называются сказки? Сказка о девочке, о девочке, которая жила под водой в море. А кто нам предоставил наши призы? Это фирма Big. И единственный дистрибьютор это магазины. Класс. Хорошо. Кто? Молодец, бери. Мужчина. Ой. Подойдите ко мне. Как называется сказка о деревянном мальчике? Буратино. Хорошо. Мари... Марина. Да? Э, Марина, кто такой деревянный мальчик? Буратино. Молодец, Марина, беги за своей ручкой. Хорошо, кто получил ручку, больше пока сюда не выходите. Договорились? Так. Как называется сказка об изделии выпечки? Не подсказывайте, пожалуйста. Беги за своей ручкой. Участвуйте. <реклама> Участвуйте. Будьте. Да, ага. Хорошо, давайте, дети, мы сейчас пока с вами расходимся, а вы выйдете через пять минут, я вас позову, добро? Призы, призы для вас еще есть. Сейчас, смотрите, Нужны мамы и дети. Мамы и дети. Две мамы, две... двое мамы, двое детей. Ну выходите, мамы, не стесняйтесь. Мамы есть, мамы. Принимайте активное участие. Все люди, которые собрались на этом месте, я понял, это активные, не безучастные. <связать> это хорошее мероприятие, действительно, будем и говорить что детям. Это очень нужно, потому что, что действительно прогуливает и хотя бы их будет отучать, алкоголизм а а и наркотики. И ребята очень хорошо это делают. Спасибо. Хорошо. Не говори, а кивком головы махай. <связать> Любит дочь командную кашу. Правда, да? Лина а, извиняюсь. Виталий Федорович, пожалуйста, карандашик от, от единственного спонсора нашего Бик. Карандашик от Бик. Это единственный здесь. Э, в общем, я запутался. Призет торговой марки Бик предоставляет эксклюзивным дистрибьюторам сети магазинов Класс директором которой является Седлецкая Елена Викторовна. Хорошо, как маму зовут? Нет, не Светлана зовут маму и Настенька, да? Настенька, ты ничего не говоришь, только махаешь головой. Манную кашу любишь? Ты не говори, ты только махай головой, хорошо? Э, посуду дома моешь? Моет ребенок посуду дома? Правильно, Виталий Федорович, карандашик, пожалуйста. Итак, Лина Леонидовна с дочкой Владой. Влада любит манную кашу? Мама, Влада любит манную кашу? Ой, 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 не давай им карандашик от фирмы Биг. Итак. Мама, Любит ли ваш... А, нет, подожди. Ты любишь чистить зубы? Только ничего не говори, махай головой. Мама, дочка любит чистить зубы? Виталий Федорович, дай, пожалуйста, фломастер. Настя, ты ничего не... Я сейчас тебя спрошу, чтобы ты ничего не говори, а только маши головой. Ты любишь чистить зубы? Мама, дочка любит чистить зубы? Чересчур. То есть да, да? Виталий Федорович, фломастер красненький от фирмы БИК. Эти, эти фломастеры и ручки нам любезно предоставила торговая фирма БИК. Это единственный распространяет их сеть магазинов класс, директором которой является Сидецкая Елена Елена Викторовна. Итак, Владислава Сергеевна, вы любите чистить зубы? Мама любит чистить зубы дочь? Правильно. Еще раз. Нет! Хорошо. Фломастер. Итак, О, у вас уже призов сколько. Может не будем им давать или будем? Будем, да, хорошо. У нас очень много призов от фирмы Пик. Ложится ли спать ваш ребенок в 9 часов? мама ложится спать ребенок в 9 часов. А, ай, не выиграли карандаш от фирмы Биг. Давай ручку. Хорошо. А кто написал эти? Заполняет кто-то анкеты? Кто заполнит анкету, должна быть анкета полностью заполнена. В конце будет собираться анкеты и разыгрываться самый лучший приз. Вот этот медведь, где он медведь? Большой, а, собака, точно. Собака вот с таким бантом. Хорошо. Э -э, Настя, ты ничего не говоришь, только машешь головой. Да или нет? Ты ложишься спать в 9 часов. Мама, ложится спать, дочка. Ну? Ложится, дочка, спать в 9 часов. Пожалуйста, предоставьте карандашик или ручку от фирмы Big. Хорошо. Владислава Сергеевна, вы ложитесь спать 9 часов Мама, ложитесь спать, дочь, 9 часов Нет, конечно Предоставьте, пожалуйста, карандашик От фирмы ДИК Хорошо А вы могли бы чуть-чуть пододвинуться? Лина Леонидовна, патриоты, пододвиньтесь сюда поближе, а то не дотягивается микрофон Хорошо Итак, еще у нас всего лишь два вопроса утром застилаешь застилает дочь постель утром ну, не неправильно и говорит не застилает и так нету карандаша от фирмы бик настя ты застилаешь утром постель мама застилает утром постель пожалуйста предоставьте карандашик итак ты застилаешь утром постель Лина Леонидовна, дочь засылает утро постель? Нет. Нет. Предоставьте карандашик, они угадали. Хорошо, последняя. Угу. Итак, любишь читать книжки? Правду говорит. Не говори о машине.

Пять участников. Хорошо. Может, этот мы конкурс проведем под музыку? Богдан Витальевич, музыка есть у нас? Только не громкая, я сейчас скажу. Смотрите руку в карман. Нет, это мы потом проведем конкурс. Богдан Витальевич, музыка есть у нас, да? Такое, что-то такое интересное. Смотрите, сейчас включается музыка, начинаются танцы. И вам надо ногами разорвать газету. Кто первый разорвет газету, тот выиграет самый классный рюкзак. А, надо порвать газету на маленькие куски. У кого будут самые маленькие куски, тот выиграет Самый, самый лучший игрок, который нам предоставил офис Центр... На фоне, на фоне красиво будет. Скажите пару слов, скажите не, пару не слов. А, слов. а на фоне музыка будет. готова? На фоне музыка будет, паш... знаете. Минуточку я скажу, когда. Я скажу, когда, ну что. Оксана Викторовна, давай. Давай, поехали. Здравствуйте, дорогие Николаевцы. Ну вот, наконец-то, общественность, Против этого геноцида пивного. Это время, когда дети, они уже не соглашаются с тем, что творят взрослые. И эта нация, она изменит историю Украины. Дети сегодня не хотят идти туда, куда их толкает реклама. Дети сегодня не хотят идти туда, куда их толкают взрослые. Дети сегодня вы. в твоей жизни. Они сегодня выбирают Итак, идти за вы своим призванием. Они сегодня выбирают активную гражданскую позицию. И если сегодня это поколение, оно имеет активную гражданскую да, позицию, у это, этой страны есть.